Возможного Украины в развитии новой системы противоракетной обороны. И вы сказали, что мы не собирались и не собираемся. И я убежден, я вас цитирую, не будем участниками строительства этой системы. Но мы хорошо понимаем, если в какой-то ее части будет задействована Украина, возможно и Россия, это всегда пойдет на пользу системе европейской безопасности. Вот, а, как, как это понять? Мы не собираемся и не собирались, но в то же время можем быть задействованы. А как понять, понять очень просто, что с Украиной никогда никто не поднимал вопрос участия Украины в строительстве ПРО. Никогда. Поэтому я и отвечаю, что никогда мы не собирались и нас никто не приглашал. Это первое. Второе... Я уверен в том, что чем больше будет задействована Россия в вопросах строительства системы европейской безопасности, тем степень этой безопасности будет выше. Я в этом уверен. Потому что рост напряжения на этой линии раздела, он должен быть меньше или снижаться напряженность, и от этого будет всем легче. То есть не будет противостояния. Ну а если Украину пригласят участвовать каким-то образом в строительстве этой самой европейской системы противоракетной обороны? Я э, считаю, что... Об этом можно будет говорить э, только после того, когда будет это предложение сделано и в части чего. Виктор Павлович, недавно стало известно про полнование співпраці Украины с НАТО. А є ціла програма співпраці з НАТО на цей рік. Чи не це своєрідною відповіддю на стосунки, які останнім часом розвиваються своєрідно з Росією з огляду на ці переговори з Газом, запрошення до митного союзу. Що означає ця співпраця з НАТО? Тут ніякої новини немає. Це інформаційна така. Подія, яка нічого, наприклад, нового не привнесла в стосунки України з НАТО, У нас є щорічні плани, які ми розглядаємо, готуємо, затверджуємо співпраці з НАТО. Ми не втратили партнерських стосунків, ми їх зберігаємо, і це не було ніколи таємницею. І нічого не змінилося. Змінилося лише одне питання, що ми зняли з порядку денного вступ України в НАТО. І в зовнішній політиці цього сьогодні немає. Це відсутнє. Сьогодні Україна має позаблоковий статус, нейтральний статус, і це визначено в законі про засади внутрішньої і зовнішньої політики. Чи во чи наполягає Росія під час переговорів щодо ціни на газ на вступ України до митного союзу? Така пропозиція вона лунала на всіх переговорах і ми вдячні, що як кажуть, нас запрошують і відчувають, що ми принесемо там велику користь в цьому союзі. Насправді це ну, нормально. Погано було б, якщо б сказали, що ви нам не потрібні тут і ми вас тут не бачимо. Навпаки, безумовно, є велика зацікавленість в тому, щоб Україна була в митному союзі. Але є багато різних причин, чому ми сьогодні. Не приймаємо це рішення і не розглядаємо. Ми визначили формат участі України в стосунках з митним союзом три плюс один. Ми вважаємо, що нам треба підписувати зараз рамкову угоду, і потім цю угоду рамкову насичувати з містом. Далі повинні бути вже угоди, по яким ми будемо домовлятися по цілим групам товарів. Як ми будемо э, стосунки мати з Митним Союзом. Ну вот смотрите, Виктор Федорович, Россия ввела высокие, фактически запретительные пошлины там, на э, импорт э, карамели украинской. Понятное дело, что там карамель, может, не самый главный товар, но тем не менее страдает определенное количество предприятий пищевой промышленности, которые там имели рынки сбыта. Там сейчас стоит вопрос о запрете украинского сыра в России. Если так дальше пойдет, что Украина будет предпринимать, если будут продолжаться высокие запретительные пошлины? Я вам скажу так, что в истории наших отношений с Россией и с другими странами никогда не было такого, чтобы не применялись какие-то защитные меры. И антидемпинговых расследований много было и с нашей стороны, и со стороны России, и других стран СНГ. И карамель ⁇ это не новый вопрос, который возник вот сейчас. Это вопрос очень старый, как говорят, с бородой. То есть мы на этом не должны заострять внимание и политизировать этот процесс. Это обычные отношения между странами, которые защищают свою территорию, экономики, свои национальные интересы защищают собственного товаропроизводителя. Мы так работаем практически со всем миром. Мы защищаем, у нас есть защитные различные функции, и мы тоже обкладываем таможенным налогом огромное количество различных товаров. Ну, если Но... украинские трубы там э -э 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 невозможно будет поставлять в Россию, куда будете поставлять? Или это проблема производителей труб? Украина 60% продукции всегда не менее 60% поставляла на внешние рынки. И если посмотреть на историю различных групп товаров, как они мигрировали по всему свету, мы увидим, что это процесс вечный. Там, где лучшие условия, туда и пошел товар. Это называется рынок. Если где-то закрыли, мы ищем пути, куда сбывать товар на других рынках. Китай, например. Например, Китай. Но ну, вообще, там, где развивается экономика, там, где есть наибольший рост экономики, там требуются и дополнительные материальные товарные ресурсы. Так, по поводу кредитов. Растет внешний долг. Вот Давича Сергей Ильинич Тегибко сказал... Там потрясающую цифру, что составляет внешний долг примерно 44% ВВП в денежном выражении. А может обойтись без внешних заимствований? Если, ну, по крайней мере, без заимствования у Международного валютного фонда. Я вот Азаров Давича говорил, что в принципе Украина может и без кредитов МВФ обойтись в случае чего. Ну, у нас программа с МВФ, она предполагает стабильность нашей банковской системы, потому что программы, программы с МВФ, они говорят о том, что Украина является конкурентно имеет высок, высокий уровень конкурентоспособности. Это влияет на наши кредитные рейтинги, потому что мы заимствования Весь мир берет заимствование на международных рынках, и Украина не является э, здесь каким-то исключением. То есть получается но, вопрос политический. Но вопрос под смысле, какие да? проценты? Понимаете? Под какие проценты? Вот это вопрос. И, конечно, мы никогда не будем никогда брать кредиты под проценты, такие какие брало предыдущее правительство. 27-28 процентов. Это вообще дикость. Понимаете? Это дикость. Это вопрос еще, на который тоже нужно будет давать ответ. Поэтому мы сейчас берем кредиты вот в диапазоне от 5,7% где-то до 6,5%. Пока. Тоже немало. Ну, немало, но это же не 28. Причем это очень быстро произошло. Вначале было 28, потом стало... Первое мы взяли кредит 6,5, сейчас 5,7. Вот это здесь большой вопрос. А что до МВФ? МВФ... ну Це такий індикатор для всієї банківської системи, фінансової системи, світової. Якщо МВФ має справу з будь-якою країною, має програми, це означає, що є довіра, це означає, що ця країна здатна виконувати свої зобов'язання, тобто вона конкурентоспособна. І Кошти, які ми отримуємо, вони зараз спрямовуються на Азарова относительно сотрудничества с по другим вопросам. Сразу после этого говорили о том, что уголовное правительство есть определенная проблема в плане его кадрового будущего. Что вы можете по этому поводу сказать? таких писем было очень много они были всегда <связывая> <связывая> потому что политика национального банка она немного как бы, намного принципиальнее чем политика правительства может быть в финансах и банк все-таки национальный он является законодателем условно говоря в этом плане о том, что произошла утечка информации по этому документу и появился этот документ в прессе. Это ну, как бы элемент политической игры, элемент политики. Это наша внутренняя кухня. И нужна ли она нашим партнерам и нашим конкурентам в мире. Это большой вопрос. Поэтому я сделал замечание такое и правительству, и главе Национального банка, чтобы они ну, в этих своих отношениях соблюдали определенную, определенный порядок, который установлен ну, во многих странах, в том числе и Украина. Мы не заинтересованы, чтобы нашу. В нашу внутреннюю кухню кто-то лез. понимаете а выводов никаких здесь абсолютно нет это все То есть николай янович может это все это работать. все разговоры николай янович э, тяжело со скрипом, с замечаниями различными что вполне естественно но он работает и я еще раз говорю 14 миллиардов мы получили за первое полугодие дополнительно. Доходов бюджета ⁇ это результат работы правительства. Мы удержали экономику в прошлом году, получили 4,2% рост, и в этом году идем на уровне 5% пока. Эта динамика роста усиливается. На следующий год мы дождемся, вот сентября месяца, будет бюджет новый уже в парламенте. Мы будем планировать дальнейший рост экономики и соответственно дополнительные доходы бюджета и слава богу то есть мы говорим о том что раскрутить этот маховик который имеет огромную инерцию не так легко не так легко как хотелось и резко это сделать невозможно как мы из истории знаем даже нашей страны собственные уроки. Обвалить экономику очень легко. Это Быстро делается, и есть на это мастера и мастаки, которые показали, как это делать. То есть настойчивые слухи в прессе о том, что вот отставка правительства Азарова, вопрос фактически решенный, никакой основы под собой это, не имеет. Это, это элементы украинской такой политики, и кто-то играет в эти игры, пытаясь ослабить власть, но не удастся. А а кадры не были? были Тихонова, а будет. Ну, мало хто знає про те, що у Тіханова були власні плани, і це його власне рішення. Це було його власне рішення. Недоліки були в цілому в системі. Я сказав би так, що за ці недоліки постраждав більше перший заступник міністра. Юрій Єгорович, а Тіханов, ну, співпало так, що йому також. Айрові ротації будуть якісь ще найближчим часом в уряді, губернатори. Це цілком природні явище. Тобто є ті, хто мають можливості. і... Є лідерами серед регіонів в деяких питаннях, дехто, є, дехто дуже сильно відстає. І це цілком природне, якщо будуть такі рішення, дехто піде на більш високі посади, а дехто Ну, вот конкретно сейчас пошел разговор о том, что ваш советник Анна Николаевна Герман может быть назначена вице-премьером по гуманитарным вопросам. Здесь есть какая-то правда? Такой размовы не было у нас никогда. Я это узнал за собой массовой информации. Пане президенте, вы сказали, что... Есть служба чуток, Раніше це, в спецслужбах такі були служби чуток. Я там десь така служба працює за межами влади. Ви сказали, що легко ввалити економіку. Напевно, ще легше збурити у суспільстві протистояння з приводу якихось дражливих тем нашої історії. Коли ви під... і ми зараз перед святом, але цьому передували два, дві інші визначні дати в історії України і цілого колишнього Радянського Союзу. Коли ви підписували закон про червоний прапор, чи не було у вас думки про те, що цей закон зроблений спеціально під дату? І чи ви передбачали, що він згодом може бути скасований Конституційним судом? Тобто далі вже не становитиме жодної проблеми. Я хочу сказати, що в мене рука не піднялася не підписувати цей закон. Тобто я вважав, що я зобов'язаний підписати цей закон заради пам'яті тих людей, хто відстоював нашу країну і переміг цій страшній війні ворога. Нашого фашизму. Тому я його підписав, цей закон. Я не очікував, що буде звернення до Конституційного суду, і я на це не розраховував. Коли це звернення надійшло в Консійне суд, наш представник Конституційного суду почав працювати суддями, виявилося, що Тут є порушення Конституції. І я висловив свою точку зору голові Конституційного суду, що мені важко буде сприйняти, якщо буде таке рішення прийнято і буде заборонено використання. Ну, не, верніше, не заборонено, а не буде обов'язковим. А я, по дураче, накрыто курагую. Внимательно изучаю свои недостатки, борюсь с ними. А вот продолжение там личный вопрос хотелось вам задать. Очень часто они меня побеждают. Вот вы сами вспоминали 2005 год и вашу личную судьбу после оранжевой революции. Вот я недавно перечитывал ваше интервью, которое вы давали тогда именно вот в первый год после того, как оказались в оппозиции, и вы там практически во всем во всех этих интервью говорите, что главная причина почему вы потерпели поражение. Это непоследовательная позиция тогдашнего президента Леонида Кучма, который никак не хотел расстаться с мыслью о том, чтобы остаться во власти и не оказал вам должной э, поддержки, решительной поддержки. И вот в этом чувствовалось, что тогда у вас была серьезная обида. Вот э, вы э, с тех пор от этой обиды избавились, простили его? Я я вам скажу, что вот э, впервые я никогда об этом не говорил, хочу сейчас вам сказать об этом. Э, после выборов 2004 года мне было очень тяжело. Э, это был такой, знаете, как удар ниже пояса. Очень тяжелый. И о том, что там предрекали, что я уже не поднимусь после этого удара. Они были очень близки к тому, что подняться было очень тяжело. Особенно тяжело было пережить предательство. Поэтому, а жить с этим дальше, вот носить эту тяжесть в душе невозможно было. То есть жить с этой обидой невозможно. И, знаете, те слабости, которые присущи человеку, и которые они иногда проявляются вот, в экстремальных ситуациях, а тогда ситуация была экстремальная, они непредсказуемы в обычных условиях, то есть в обычных условиях их увидеть невозможно. И тогда когда все это произошло, естественно я проанализировал все ну, президент Кучма, как бы занимал там какое-то особое место в моих рассуждениях. Многие члены моей команды. тоже Я им находил тоже место а в том, что произошло. Я анализировал. Но я тогда стал смотреть дальше, в будущее. А что дальше? С этим вот идти ходить с этим грузой, с этим грузом, с этой обидой. И я для себя принял решение простить всех. Я пошел в церковь перед иконой, я это сделал, я простил. Пусть Бог вам будет судья, я все простил. И я об этом сказал своей команде. Я собрал людей, была такая встреча. Мне больно, очень больно было на все это смотреть. Но прошло время, если я сказал, что надеюсь, что вы уже пришли в себя, опомнились. Кто хочет идти со мной, идемте дальше вместе. Кто не хочет, двери открыты. Пожалуйста, можете выходить в эти двери. Я никого не осуждаю. Всем говорю счастливого пути. Кто остается, прекратите болтать языком. Вот, потому что я спрошу с каждого, кто позволяет себе болтать. Не ищите причин во мне, ищите причины своей слабости. Конечно, были индивидуальные разговоры после этого, но они носили такой дружеский характер. И благодаря этому нам удалось сохранить команду, которая в дальнейшем пошла на выборы в 2006 году. Ну и практически мы все выборы, мы в 2004 году президентские выборы выиграли. Так, мы выиграли парламентские выборы 2006 года. Мы выиграли парламентские выборы досрочные в 2007 году. Выборы местные. Команда большая очень, очень непростая. Много амбициозных людей. Конечно, Партия за это время выросла сильно и в прямом, и в переносном смысле слова. То есть и выросло количество сегодня уже более миллиона двести тысяч членов партии. Ну и выросло, конечно, качество. Хотя есть всякие, есть даже такая пословица, говорят, в семье не без урода. Поэтому иногда продолжают удивлять люди. Там, своей мелочностью, такими подходами потребительскими. Это есть. Но вот что касается обиды, то я вам говорю, что в 2005 году я с этим распрощался. Дуже важно, что в политике был один из главных чинников – это ответственность. И мы завжди Її на себе брали, ніколи не боялися, брали на себе відповідальність і відповідали. Зараз я хочу сказати, що та увага, яка сконцентрована і мною особисто, і урядом України, вона спрямована. На будівництво сильної держави ми з року в рік будемо покращувати рівень економіки і рівень життя людей. Я вважаю, що в 2015 році вже тих проблем, які в нас були в 2010 році, ми за них вже там і забудемо. Але тоді ми напомнимо, що було з чого ми починали в 2010 році. Тому 15-й рік попереду, але я переконаний в тому, що головним чинником розвитку країни і покращення ситуації буде політична стабільність. Я буду робити все для того, щоб об'єднати Україну, об'єднати громадянське суспільство. Я наберусь терпіння. Хто б як мене не провокував на будь-які дії, які роз'єднують. Державу, я на, ці, на це реагувати, ну не буду. Зовні цього ніхто не побачить. Мені болісно, я жива людина, як і всі. Але моє життя було непросте, і воно мене навчило терпіти. Я витерплю. І, да, і заради того. Щоб, знаєте, як кажуть, це зробити тим людям, які багато вже настраждалися. І я вже не можу дивитись інколи, як в цей час ще є бідні люди, які страждають. От нам треба. Скоротити ту відстань, яка є між багатими і бідними, підтягнути бідних людей до, ближче до середини, оце моя головна мета. Тому і пенсійна реформа, вона спрямована на те, щоб верхню межу наблизити з 60 тисяч гривень там, до вісьми. А нижня повинна піднятися вверх. Держава повинна проводити справедливу політику по відношенню до людей. І кожна людина повинна себе відчувати захищеною. Дякуємо за вам. Дякую. Так. Вас. Спасибо вас також.